Душевая кабина Дета, EM1512R правая с освещением. Вот здесь показан поддон. Отличный поддон, сварным, хорошим каркасом, толстый, толстый поддон, с замечательным высоким бортиком. Недостатков каких-то в этом поддоне нет. Коробка с фурнитурой, такая вот лейка несложная. Это ограничители, вот такой продолговатая коробочка, это адаптер двери. Я уже одел ролики, прикрутил. Это неподвижные стекла. Это такой уплотнитель вверх и вниз торцевой. На заднее стекло уже штанга. А неподвижные стекла и двери имеют вот такой красивый рисунок нанесения, матовое. Так вот, полочки, уже собрал полочки. Простая центральная панель с пультом управления. Панель из пластика. Вот крыша, уже крышу собрал, ничего сложного. Кабина собирается очень легко. Эта кабина качественная, легко собирается, лишена недостатков. Очень хорошая кабина. Ну, это сифон с красивым освещением, прекрасный каркас, толстый. В данном случае на подиум будет ставиться. Эта кабина очень хорошая, мне очень нравится, рекомендую. Красивое освещение, то есть вот так вот показано, как каркас, на какие винты. Как обычно, это самые длинные в наборе винты, 8 самых длинных винтов идет на сборку каркаса. Это провода освещения, вот все прикрутил центральную панель, сейчас нужно будет одевать крышу и затаскивать на подиум кабину. Вот так выглядит включенное освещение. Яркое, красивое освещение. Практичная, красивая кабина. Она, конечно, не дешевая, но она стоит своих денег. Так сзади подключение выглядит. Собирается очень легко. Никакого силикона не нужно. Вот проливается верхний душ, чтобы проверить сифон и как уходит вода. Бортик высокий, 3 сантиметра. Все, кабина полностью собрана. Целлофан не убирается. Убирается в последний момент, чтобы не повредить подиум. Отличные ролики, плавный ход обеспечивает дверей. То есть все практично. И тоже из одной из достоинств вот эта вот решетка. Решетка из твердой породы дерева. Добротная, тяжелая, хорошая решетка. Вот кабина собрана, вот таким образом выглядит. Рекомендую саму кабину. Собирается легко. Прекрасная кабина. Надеюсь, видео помогло. Спасибо за внимание. Всего доброго.